Как понять понадобится вот если допустим я боюсь крови я про себя это знаю да но при этом uh -huh. я люблю детей и вот врач педиатр это как раз тот который работает с детками помогает детям да и я понимаю что я люблю детей я хочу вот именно в плане там медицины мне нравится там не знаю химия да я понимаю вот фармацевтику как понять, выбрать эту профессию, вот именно направление, специализацию, да, это есть какие-то источники, которые можно почитать, посмотреть отдельно про разные профессии, ну вот как об этом узнать? Хочу спросить, вот у меня профессия врача долгое время, особенно вот когда я готовилась к поступлению, ассоциировалась с инъекциями, да, и хотела вот спросить, ассоциируется, возможно ли профессия врача без выполнения уколов? Ладно, считай до трех. Готов? Раз, Действительно, в практике мы очень часто эм, выписываем препараты, их входит медсестра. Но здесь надо знать четко одно. Если медсестра не может вести, ну, то есть ситуация, медсестра не может, например, попасть в вену, молодая. Человек только пришел на работу. Это все должен сделать врач. То есть мы это не делаем только потому, что у нас есть э, очень опытные помощники, но как только медсестра не справляется, задача врача сделать, взять это и сделать. Но действительно, сейчас медицина настолько многогранно, что совершенно возможно быть врачом без разрезов, без операций, без инъекций. И это очень важно, потому что для многих это очень большой стрессовый фактор. Когда ты приходишь, из третьего курса у тебя начинаются клинические базы, и ты присутствуешь на операциях, ты видишь кровь, ты можешь быть совершенно прекрасным молодым человеком, два метра роста, касая сажень в плечах, но вот психологический момент, который есть, он пугает, и на третьем курсе человек попадает в стрессовую ситуацию, он не понимает, он понимает, что он не хочет, он ну, не может воспринимать это, да, три года уже вроде бы прошло, что мне делать дальше, как мне быть, так вот совершенно много самых разнообразных ситуаций о, самых раз, разнообразных специальностей, которые могут быть без выполнения инъекций да, без вида крови и операций и точно так же вы сможете помогать людям решение быть врачом у вас принято то первое что вы делаете конечно вы поступаете в медицинский университет и 6 лет получаете общие знания и за это время вы проходите вы смотрите молодой студент попадает во все отделения он знакомится со всеми специальностями, и, как правило, к концу шестого курса он четко понимает, например, я хочу быть врачом ультразвуковой диагностики, я хочу работать с аппаратом УЗИ, диагностировать у деток различные заболевания и отправлять, да, не делая каких-то вмешательств. Или вы четко понимаете, что вы хотите уйти э, в направление психиатрии, направление реабилитации, помогать этим детям там, с определенной патологией или просто проводить... Коррекцию каких-то нарушений, да, то есть, к сожалению, а может быть, и к счастью, этот опыт приходит четко за годы обучения, потому что вы знаете, что медицинская специальность одна из самых длительных, которые обучаются. Мы учимся 6 лет. Мы обучаемся 6 лет, врачи-стоматологи обучаются 5 лет. Мы получаем общую специализацию, и когда мы заканчиваем 6 лет, вот здесь у нас спрашивают. А чем бы конкретно вы хотели заниматься? И когда человек говорит, чем он конкретно хочет заниматься, следующее, в зависимости от специальности, год, два или три, он обучается в так называемой интернатуре, он становится помощником врача. И вот здесь он уже глубоко входит в ту специализацию, в которую он выбрал.